Как про белого нам сказать и царя, про бедного года, про удалого нам сказать и так и доброго молодца. А по часу туде вон ходит на царев и кабак и накружало. Он не ходит его, государево, да он по многу, где пьет и дает зелена вина, и не рюмыками, то пьет и далее, ой, не стаканами, да он откатывает в очки да со. Ороковотики да вохмелює тот, а дитини кадані, а й не сурядалів бил. Ізумає тот дитини, када вишибає, оце да не були маслові, самі да вихива лявоєце. Що на сілушку де я да буду царя сильнее, да на сметочку буду царя посмекливей. И вот прослышали про то люди губернаторы, а скоро они пошли до царю, вы все доложили. И это слово царю нашему да за беду стало, за великую досадочку пой показалось. Говорит и он это своим и дали слугам верным. Слугам верным он своим, да и не неизменным. Приведите-ка вы мне и сюда горькую пьяницу, а на это эти слуги да и не отслышались, а и скоро они приходят иная на царев и талекабак. Говорили они этому, так и доброму молочу. А и цари то тебя зовет на почестенный пир. А на это тот детины, когда не отслышался, уж он скоро тут идет, так и на конюшен двор. Ах, вот заходит он к князю, да во новую воговоренку. А я... Становится этот молодчик перед господом, и уж он кресло кладет и дает по писаному. Ай, молитву он творит и да полну Иисусову, да на все стороны. Тот детины, когда поклоняется, а самому это князю ледакина особенку. Ах! И вот и стали нынче цари тут готовы спрашивать. А скажи-ка ты мне, детинушка, да поведай-ка,
Ай, как тебя, но не тие, так и именем и то зовут. Ой, как и величаю ты по отечеству. И как же ты будешь меня-то царя селения, и как и ты меня-то будешь и царя посмекливей. Говорит ей тот детинка, так такого слова. Именем и того меня зовут Бутманушика, а по отчеству то меня величают Иванович. Вот и рад бы я тебе, царю, да и речь говорите. Ох, бы рады я тебе, да и слово молвите. Но теперь ведь я из царева кабака, из кружала я пришел из его государева. Ах, вот и болит у меня, у молодца буйная голова. Да кипит и нонче мое, да болит ретивого сердца. Вот на это наши цари дали были вон догадливой, приказал и он своим, да и слугам-то верным. Ах, вы слуги мои, слуги, слуги, да вы верные, а скоро сходите во погреба, да глубокие, принесите-ка вы молодцу, да зелена вина, принесите-ка ему еще и пиво, то пьяного. Как на это были слуги, так не ослышливы, а скоро они сходили в погреба глубокие, принесли они тут и пиво, то пьяного, ай, приносят тут и бадью, то вина зеленого. Ах, и принаполнили они чару зеленовина. А я не велику чарку и не малу, да в полтора ведра. И подавали эту чарку да обема руками. А берет и наше бутымане далее единой рукой, и спевает эту чарочку, так е, а едины, и мы духом запевал и вон, еще пивом, пивом мы хмелиным. Ах, и призакусывает и вон, да и медом, и сладким, да заедает он, белхрупищет им еще кулачиком. И говорит и вон, князюле, так и такового слова. Ой, спасибо тебе, царь, так и ты наш батюшико. Опухмелило тут мою, дали буйную голову в ушику.
Но не звеселило ведь мне дали ретива сердца. Ах, и скучно грючно мне, ише дали доброму молодцу. Наливали тут бутыманую другую чаротику. И не великую, да не малу, да полытора ведра, да подавали чарочеку, да ленисы кокыла. А не елися, подавали чарочеку, да вот и ой, обема руками. А я брал то на что бутманы так ее, а йодиновой рукой. И за чарочкой его ныреет, это вы говоревот. Ах ты воешь, спаси его ты, царь батюшеку, да вот ты его. Окатило мне едали ревой ретивого сердца, да извеселило то, опохмелило ебуину голову. Но шо-то скучно грючено мне едали доброму молочу. Ай, вот тут приновося от бутману еще третью чаротику. Ай, подавали то ту чары, куда нисы кокыла не елись. И подавали чаротику, да еще ой, обема руками. А берет на что бутманы далее единовое рукое и за чарочкою он речи да выговаривает. Ай, как испил он эту чарку далее, ай, единый и мы духом, а я запивали чарочку, дали пиво мы пьяные, заедали вот и чаротику, дали медом то сладкие. Ах, на закусочку то калачик был белой кровопищетой. И вот тогда-то наши бутманы дали вы, ой, выговаривал. Вот спасибо тебе, дали царе ты наш батюшеку. Опохмелил ты мою добуину голову. Вот омыло мне нонче дали рой ротиво сердце. Звеселило меня ли дали доброго молодца. Ах, и а вот теперь готов я тебе и речи то говорить, а нонче я готов и рад тебе слово дали молвить. А когда была у тебя то война, да сотурками, а сотурками то война была, да сонее мечами. Тогда кто тебя от смерти едает, да повыручил,
Тогда кто тебя есплее надано не теповые купил. Ах, и вот узнал тогда наш царь Бутымана Ивановича. Говорит и он Бутыману, так такого слова. Оскочил и наш, ведь царь да на резвые ноги. Подвигается он к Бутыману, да поближе шанико. Поклоняется он ему, да и пой понижово шанико. Говорит и он ему, так и слово ласково. Ах ты, ой ты, есть Бутымане, дали сыны ты, Иванович. Наделю тебя я без счету дозой золотой казиной. Ай ты будь кононче царем, а я слугой твоей. Да и дам тебе города, я соприяй сопригороды ками, да и села дам я тебе, да и соприселы ками. Корабли тебе я дам, и да и соперешелюпы ками. Ах, и вот... Вот за ту ведь, за услугу, за твою, за великую. Ах, говорит на то Бутымане, так и таково слово. Городов твоих мне не найти, супыри городками. Да и сел твоих мне не найти, дали супыри. Сёлками, да и кораблей черлёных, соперешлюпыками. Разреши ты мне, кононите, дозволи-ка мне, а безденежно вина пить без копеешино. А на это царь наш батюшко был, и он догадливый. И разрешил и он Бутыману, сыну Ивановичу, а безденежно и напить без копеечно. И тут выходит наш Бутыман, и далевоны на улотику. Веселёшунёк он Бутыман, и да наш, и радёшунёк. И кричит и он, зычит и даво всю голову. Ах вы, ой вы, еси, дружья, то мои, да вы кобацкие, а пойдемте мы, нонце, в окружало государево. А е там то мы, робятушка, да йо-йо, похмелимся. Ето старина, то друзья, да ке ето, и баянию, еще добрый молодчам и нам, и даяна на послушанию. Но осеннему вот то морюшку дана утешанию.